О, как раз всем привет, с вами Тимоха. И мы сегодня будем проходить метель. Сегодня работа немного затянулась. Мне пришлось возвращаться домой. Нажимаю. Мы уже в эту игру играли. Ночью. Вы можете посмотреть в моем каналчике. У нас тут перед началом собака гавкает. У нас тут замок. Открываем. Нужно выбираться отсюда. Ищем молоток для разбития ключа. Чтобы ключ... Ой, надо немножко поярче сделать. Сейчас найду. Не тот. Блин. Это пароль от панельки. Панели управления может. Молоток. Ведь здесь. Сейчас я вернусь. Да, я уже как раз включил интернет. Нажимаю на эту вон. С вопросительным знаком лампочку. Не попадает это, потому что включена запись. Блин. Или же все-таки придется заново. Тут такое вон. Может, мы сможем сбежать? И я перед началом еще расскажу, как найти жертву метельки. Я буду подставлять маньяка, который там. Нужно выбираться отсюда. Надо найти молоточек, наш родной молоточек. Где ты? Так, ищем. Хо-хо. Ради богу, после перезапуска игры здесь появился. Твою же мать! Он может молоток быть. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, притягиваемся. Закрываем ящик, чтобы он нас не ударил током. Нам это отмычка обязательно нужна для спасения жертвы. Ждем, пока зайдет этот Фрэнк. Тут Дед Мороз. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Что-то здесь не так? Видимо, Показалось. Так. Так, все. Выходим из клеточки нашей. И изолируем провода. Если здесь будет написано, и нажимайте на это. Блин, интернет же. Сейчас попробую ввести пароль. Так, 4, 2, 4, 2, 5. Так, 42, 59. Так, пишем. Твою же мать! Какого черта? Ну, закрываю. Сейчас я приостановлю. Вот он уже, Фрэнк. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Мы слушаем тут звук замка. Так, сейчас найду тот. А, там написано. Повторить попытку через 30 сек. Или может все-таки наоборот. 5, 5, 9, 4, 2. 59, 4, 2. Так, стираем. Или же все-таки 95, 24. Так, 95, 24. Черт! Какого черта? Пароль у нас не совпадает. Опять перезапускаем.
Да, сейчас приостановлю не на большое время. Да, я уже саму игру перезапустил. Это именно в ней дело. Миссии, конечно же, нет. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой. Если вы будете использовать подсказку, то будет этот. Ну, как там его? Вот, видите, что реклама. Я ее, конечно же, убираю. Ночью на улице Ну, потом будет... Если ж будет что-то новое, я выкладу новенькую запись. Но я не буду закрывать клеточку. Нет, ящик не откроется. Надо перед началом найти наш молоток. Блин. Экран что-то так медленно. Все уже. Мы не можем забрать лампочку в чертеж. Какие нашей? Нет, ключ засекал. Можно сбить. Вот он наш молоток. Разбиваем. Что это за шум? Вы слышали только что фразу, что это за главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Да, вот за подсказку будет реклама. Сейчас я приостановлю. Так, все, Фрэнк ушел. Убираемся. Да, он закрылся. И изолируем. Все, уже мы изолировали. И нажимаем на кнопку панели управления. Да, как раз у нас уже мы пропустили наш парольчик. Ждем. Я приостановлю во время экрана. Так, все, уже управление помещением. У нас есть доступ к этому помещению. Мы сейчас все разыщем. Но мне кислота не нужна. Так. Или же может все-таки полки разыскать. Я сейчас покликаю по экрану. На эту дверь с электронным замком. Нет. Надо воспользоваться подсказкой. Надо опять выключить. Так, тут должен быть какой-то маркер. Маркер на экране. Ищем. Метели можно где угодно играть на телефоне. Возможно, это только можно делать играть в метель через BlueStacks. Но это нужно отключить в системе антивирус, чтобы это BlueStacks установился, и опять его включить. Самое главное свернуть окна. То потом забудете при установке BlueStacks. BlueStacks. Так, ищем. Надеюсь, я что-нибудь найду тут полезное. Нету тут ничего в унитазе какая-то. Сейчас найду тут. Потом мы будем играть опять в ковбой. Может ничего не найдем или найдем. Да, может потом. Да, потом. На следующая часть выйдет сегодня или завтра по прохождению метели вечером или ночью.